Всем привет! Приехал на рыбалку на большой ручей в поисках подлещика и крупного карася. Сейчас закормимся и будем рыбачить. Вот такое местечко здесь. Оттуда идет вода через трубу. И вот такое местечко. Удочки уже закинули. Будем ждать поклевочки. Поклевку. Кушок попался такой мелкий. Так, вот поклевка хорошая. Все потащит. Поклевка, вот еще. Вот. Есть. Подлещик попался. Вот такой хороший подлещик. Попался один хороший подлещик. И второй сошел тоже с берега. Вот такой подлещик попался у нас. Вот ложу. Так, вот поклевка. Так, вот на поклевка. Вот тащу. Так, все потащит. Вот, давай, тащи. О. Зацепился. Ну, а теперь. Вот он. Такой подлещик попался хороший был. Так, опять поклевка. Вот, сейчас потащит. Вот, давай, ложи поклевок. Точно подлещик. Точно. Вот еще один попался. Вот какой хороший тоже прям. Так, опять поклевка. Поклевки такие аккуратные, мелкие. Сейчас нужно повести. Так. О.
Есть. Так, поклевка. Положил. О, хороший попался. Опять поклевка. О, еще один. Хороший прям тоже. Так, еще. О, блин, сошел. Есть. Ушел. Отпустил, да? Так, поклевка. Вот она, поклевочка. Так, поклевка. Вот сейчас поведет, друзья. Ждем. Рано. Так, вот там поклевочка, вот. Во. Есть. Вот такой попался. Насадим червяного, хорошего, свежего. Так, поклевка опять, друзья. Вот так. Так. Так, вот поклевка. Так, вот она поклевочка сюда. О, есть. Еще подлещик попался. Вот такой подлещик. Вторая вот тоже клюет. Ох. Вот столько уже наловили. Так, поклевка опять, друзья. Ждем, как хорошо поведет. Будем подсекать. Такой замечательный клев идет. Хорошие такие подлещики клюют. Ну, карасика пока нет. Вот опять поклевка. Так. Ждем. Рано немножко. Много рано потащил. Так, поклевка опять. Ага, вот сейчас поведет. Ага, вот. Хороший какой. Вот такой подлещик. Так, Павел. О.
Стандартные, да, идут? Так, потащил. Ух. Вот еще хороший. И вот он, прям такой замечательный попался. Опять поклевочка. Вот. Ух. Есть. Только закинул и опять клев. Опять клев. Вот такие черви у нас красные идут, молочные. Вот только закинули и опять сразу клюнуло. Посмотрим, как сейчас будет у нас. Сейчас сколько минут клюнет. Еще один попался. Поклевка за поклевкой. Так, вроде опять поклевка. Угу. Еще поклевочка. Вот такой попался. Вот. Еще попался. Клев прям шикарный, бешеный клев леща. Успевает кидать удочки, вот опять клюет, друзья. Вот положу рано. Рано. Немного вторая удочка запливала, большая, вот сейчас он пойдет. Ух. Вот это что-то крупно там идет, хороший идет. Да нет, опа, тихо, вот это да. Ема, вот это здоровый. Опа. Тихо. Есть. Вот этот трофей попался. Вот это хороший. Ну, вот этот хороший попался трофей. Такой лещок прям большой.
такой попался, тоже хороший. Че, друзья, всем пока. Порыбачили от души, клев был хороший, наловили полное ведро. Вот так. Подлещика. Попался даже крупный лещ. Ставьте лайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал. Всем пока.